«Живу в глубине России», написала Людмила Татьянычева. «Живу в глубине России, в краю озер и рудных скал. Здесь реки синие, горы синие, и в синих отцветах металл. Милые дороги, да боли, да так, что глаз не оторвать. Не вровень лиственниц соболей и сосен царственная стать. Тайга, тайга берет отсюда начало изумрудный цвет, а зеленее изумруда ни дерева, ни камня нет. По красоте, по скрытой силе мне нечем Урал сравнить. Иной здесь видится Россия, суровей, строже может быть. А может, здесь она моложе, свежей тут времени рубеж. Но сердце русское все то же, и доброта, и песни те же. И лица те же, что в Рязани, и также звучные имена, как солнце в драгоценной грани, в Урале Русь отражена».